Вітаннячка, дорогі друзі! Ви у прямому ефірі на Ютуб каналі Мирослав Солонар, і з нами сьогодні українська відьма Марія Тиха. Марічко, привітики! Привіт. Бачив привіт. твою фотку в Телеграмі, де ти була на напівоголеному стані, писала щось про Путіна. Да, да. Скажи, будь ласка, що тобі снилося про Пуйлушу? От, обов'язково було казати про півоголений стан мій. Ну так, це всі можуть побачити. Я нічого нового не сказав. Мені треба просто реабілітацію показувати свою. Розумієш, так? Да? Я знаю, звичайно. Гарно. Стовідсотковий ефект. Вау, Твій лікар постарався дуже класно. Така маленька рекламка, така. ну. Краще б е мізки робили. Опа! Ти зайшла прямо з козиря сьогодні получать да, да, нарешті вона зрозуміла. <рес> так і треба, все про проциськи знову зараз. Коротше, до чого мені снився сон, навіть не розповідала ще ні разу його. Е, я не знаю, до чого це було. Сниться мені Путін, а Путін мені ну за, за всю війну снився раз у три, напевне. Ну Може, там більше, але прям мало. Е, і сниться, що, тому ми з ним стоїмо. Я стою біля нього, щоб це зрозумів. Тримаю в руках якісь папери, мовчу, і ти просто знаєш, спостерігаю за ситуацією. Короче, он стоїть, а отак так вот напротив нас стоїть просто цілий ряд такий огромный длиннющий ряд. Я поворачиваю голову, вижу, що цей ряд просто не має ні кінця, ні краю. З пацанов, з пленных. Я не поняла этого. І он, короче, втирає їм про какие-то э, донати, про какие-то деньги пленным. Я не понимаю, к чему это. И оправдывается перед ними, что он, типа, здесь ни при чем. Это же не он виноват, он просто очень сильно любит свою страну, и он, типа, ее защищает. Причем он во сне себя вел, вот примерно как он себя в жизни ведет. Ну, типа, он же там, знаешь, спокойно, размеренно разговаривает такое, вот, ну, его манера, да, поведение. Я не понимаю, почему здесь пленные, причем здесь документы какие-то у меня в руках. Я не успела увидеть, что это за документы. Может, на типа, свины? Вот. вот такая стопка документов, короче, нет. У меня такое было чувство, что он оккупировал что-то во сне. Я честно скажу, я не буду врать. Это не к концу войны было. Я стояла в ступоре. Просто типа молчала стояла, типа с папкой документов в руках. Вот Может, это до обмена всех на всех? Тоже не оккупация, скажите, да? Какие-то донаты он мне говорил, типа, что нужно типа деньги донатить на войну. Надо их типа тратить. А почему здесь пленные? То ли, смотри, может, знаешь, как может во сне много было деталей, может, про разные ситуации, да? Мы уже об этом тоже когда-то говорили. Несколько вариантов. Действительно, обмен всех на всех. Да, я рассматриваю тот вариант. Дай боги, что так оно и было, честно. Потому что я специально смотрела направо, там этот ряд, линия, да, с пленными бесконечная была. Просто бесконечная. Понятно. Второе. Что за документы были у меня в руках? У меня вопрос. Ну, явно же как-то что-то связано с пленными, потому что, ну, я так понял, такие-то, вот может, довидки вот про них там, да, что-то вот. Э -э, прям такая стопка была хорошая. Списки? Данные какие-то. Да, списки, да-да-да. Э -э, Но ну, причем здесь было, что... Понятно, что он там оправдывался, не знаю, может, у него чувство вины какое-то играет сейчас, не знаю, это его личная проблема половые. Э -э, Все может быть. М -м меня смущает то, что мне казалось во сне, что он что-то оккупировал. Меня смущает вот это. И меня смущает, что он говорил про какие-то донаты, вложения, что-то военное. Ну, давай скажем відверто. Это может быть про вербовку наших полоненных? Да. Даже не думала об этом. А может оружие какое-то новое приедет, они что покупают сейчас? Я не знаю но военные стояли, что все понимало про ворбовку ты за расскажешь, они все стояли молча, просто ни, ну, ни одного писка, ни одного. Я понимаю, что если бы это реальная ситуация такая была бы, да, возможно уже кто-то побежал бы за горло его подержать, серьезно. А тут прям они стоят молча, по-моему даже головы склонили, вот они... ну, что-то такое подобное было, молча, молча, И я молча стояла тоже. Да. Документи в руках говорят, ну, скорее всего, коротше, будь-кака ситуація з воєнними связана. Дай боги, щоб це все-таки обмін всіх на всіх. Може, об этом сейчас речь какая-то, какие-то переговоры идут, да, мы ж не знаем. Но вложения во что-то, донаты какие-то в войну. Ну, короче, тобто, тут версій є багато, але десь знаешь, точки дотику, щось почув з чогось може бути. Щось, щось там, щось там, але ми будемо сподіватися, да, що про це про обміни. Ну учитывай, що ми Путін редкосниться, то якби все-таки щось зв'язане з воєнними, значить ну, з пленними, що буде. ну. Але ми тут від, виключаємо ту версію про нову мобілізацію. Правильно, тобто, тут тобі саме, як полонені вони, да? ну, тобто, це не про якась там, типу, от я новий сказав, похід я не знаю. на Київ. Я розумію. Ну, да, я вже просто накидаю різні версії. Я зрозумів. Я сама я не знаю, тому що я говорю, да. такий странний максимально сон. Они все молчали, и вот ну, форма была. То есть, ну я понимаю, ну там же не было каких-то, знаешь, определений, это наши или не наши. Ну я, я же не понимаю этого. Они стояли все так. Но мне казалось, что какая-то территория оккупирована, понимаешь, во сне. То есть я Он неоднозначный. Упустили. Маша упустила шанс грохнуть путлера. Да нет, ребят, было хуже, если бы мы это сделали, а потом проснулись такие... Да ну ебаный, знаешь, потрепанный, типа это сон. Да, да. да это обидно было бы. Не-не, сон какой-то странный. То есть, с одной стороны, я не слышала: ой, не чувствовала, когда я проснулась страха, но с другой стороны, непонятное чувство какое-то, типа. Не понимаю, что это такое вообще. Ну, давай в наступных выпусках повернемся до этого. Раптом тебе там да, пройдет какое-то там прояснение в этом вопросе. Про, про наступи хочеться запитати, Росія стягнула 50 тисяч солдатів до кордону з Харківщиною. про uh -huh. це пишуть змі, аналітики кажуть, що серед них там найбільш досвідчені і елітні військові частини рашки, зокрема десантники, і пишуть, що в Москві є 4 місяці щоб досягти прориву, поки не погіршиться якась там погода, Ну, погода. Да? Uh, і не вичерпаються радянські запаси техніки. Давай по Харківщині, які ти бачиш загрози, чи можуть вилізти з іншого боку, чи бачиш окупації якісь великі чи ні? Чи є загрози Харкову самому? Так як це близько? Чесно говоря, я знаю, що думаю зараз, що я подумала? Я звіню, я про Харків слушаю, я скажу так да. uh -huh. е, я подумала, а не може бути такого, що Росія почне... Начнёт... Я знаю, що не треба діє за пленных, А не может быть такого, что типа российские сейчас какие-то условия будет нам типа ставить за то, что типа мы вам пленных обмен типа всех на всех за земли. А? За как земли. тебе такое? Не может же быть. Да, ну не обязательно, что деньги прям вот, да, вот как вот кэш по, да, вот по сне был. Это может быть что-то вот, ты понимаешь, и бумажки, да, какие-то. Они могут даже вот так вот манипулировать сейчас, ты понял? Типа на людей ставки делать. Ага, вот так вот даже может быть. Это жестоко. Я просто стараюсь анализировать, мне надо понять. Понял, что касательно. Но это важно. Путин мне не снится просто так. Это очень мало. Он максимально жорстоко. Ты не знаешь, что выбрати. И там люди, и там люди. Ну, типа, территория. На территории люди живут. Я не знаю, как тебе сказать. Да. Я не знаю. Так, касательно наступления в Фариковскую область, да? Mm -hmm. Будет ли оно? Чего оно будет? Какие будут результаты? Десятка пиковая с дома пикова в совокупности, да. Будет. И причем, смотри, восьмерка падает. Вообще восьмерка это про разговоры и про мысли. Но в данном случае, я тебе так скажу, тут показывает уже по Харьковской области, что наступления там затяжные. Да, то есть ну, не будет такого, как, ну, допустим, где было. Ну отбили быстро и забыли, знаешь, нет. То есть тут конкретно затяжное может быть. Но ну, если учитывать, что и так сначала войны уже там были наступления длительные, их потом только выкурили оттуда и опять сейчас продолжится. Ну Здесь и смотри какой прикол. Смотри, какой у нас восьмой месяц это что? Это июль. Восьмой. Да. Это серпень. Август. Июль. Август. Вот Август. короче 8. вот. Смотри. Сейчас постоянно фигурирует семерка и восьмерка. Это летние месяца постоянно. Ну не раз. Тоже. Липень, серпень. Нет, на Таро показывают карта солнца, лето, тут показывают... да, номерки, погода. да я уже говорила о том, что почему-то лето, еще до лета мы, да, еще до этих всех новостей и объявлений нам падало, я говорила, что кого бы не смотрела, люди показывают по людям постоянно, что летом то бывшие вернутся, то что-то очень много летом лето будет событий, прям насыщенность такая да не про нам падала на лето какая-то фигня потом по лету там какие-то обстрелы будут должны помнишь где я говорила что там будут детские праздники то есть дети вот июня вот аккуратно прям там четко падало все одно и то же показывает лето какое-то будет срака-срака. ну оккупации ты не бачишь вот за Харкова. давай вот на, на Харкову заплынем я уже с этим сном про окуп... то что оккупация была где-то честно я уже не знаю что тебе сказать ну, только не я, разумею. Правда? Да не. все. Нет. Король пиковый. Девятка пиковая. Давай скажем так. Девятка пиковая падает, потому что они хотят. То есть попытка может быть. Но карт... и Это игральные карты, это не Таро. То есть игральные карты, когда видят какую-то опасность, они не будут размусоливать. Да. То есть они показывают, что есть опасность, да, действительно, есть планы и так далее. И уже движение по Харьковской области может показать, что Харьков есть под опасностью. Я не чувствую, прям оккупации, но девятка пика показывает то, что есть опасность, потому что они планируют наступление. Понял? И раз с ним обстрелы может посылаться по Харькову. Конечно, мы и сейчас и не размах. говорим про оккупацию Харькова. Не нужно там накручивать. Нет, мне приснилось, Боже. По загрозах для места Харьков. Які небезпеки ти бачиш? Ну, так, щоб, знаєш, не повторюватися, да що ти там раніше говорила. Сон про прапори, яке що таке було, я пам'ятаю, не помню. Це школу. було ще давно. Це було десь у му році, пам'ятаєш, ти розповідала, що типу Україна, да. Росія, Білорусь, Майдан, прапори да. і Дмитрия. Да, так, міняли. А потім мені снилося пом'єш, коли ти какой-то сон розказував теж, що я, блін. типа проснулась в России, я такая, ой, типа, куда? и пытаюсь вылезти в Украину обратно. Что с таким было? Помнишь, я такая, типа, ой, что мне делать? Такая, и, короче, каким-то образом я, типа, смогла в Украину, это плохо тоже, плохой сон, это очень плохой сон. Ну да, конечно. Можно посмеяться тепло. сейчас, но сны да. эти, вот, когда я сня... Ладно, мне снится еще обстрел, но мне когда снятся сны вот эти про то, что я в России нахожусь, или то, что какая-то земля... Вот это плохие сны. Ну, это про полон свечать, або про какие-то слоня там. Ну, жопа. Реаль полон, Мирослав, на про право ну, парсу свідчить. Який полон? Яке заслання? Чому та, ти говоріш? Та хорошо. Різнео СБУ. Здесь, <рес> Які наприклад, заслоня? наприклад, вони вислали якусь там розвідувальну групу за тобою. Ну, ну я серйозну. при чому з тебе випир? Ну росії. як це ж? Головна відьма країни. Ма, по перше, по-друге, ну те, що ти говориш, це ж просто їм як в серці для росіян. Обзиваєш їх тут. Ну і вот і, і вони можуть всі обзивають, і що? Я обзиваю. ну, да, буває, обзиваю. Прям коли, знаєш, допікає сильно. Я обзиваю, такі Я не теж обзиваю, що зробити. От. І тебе хороше, як лідера думок, викрали вражку. Все. Ну, це дивися, це я просто пояснюю те, що от твій сон був це чу-чу-чу, хай це не отак от. Подождите, я, как лидер думок, я отвечаю на вопросы, которые мне ставят интервьюеры, в которых я присутствую. Это же они начинают, поэтому их тоже будут выкрадать вместе со мной. Ага, хорошо. Добре. Значит, меня с тобой разом. Я сразу. Ну, чтобы не скучно не было. Добрый. Да. Короче, вот эти сны, они. Не надо подписать, это ужас. Да не такого не будет. Кипалон для ребят. Шо? Да, я понимаю, что я, слушайте, еще до того, как начала эта информация выходить, я говорила о том, что летом будут моменты такие связаны с этим совсем. Что вы рассказываете? еще заранее это говорила, еще до лета. Я в курсе этого всего. канал марии пишут. смотрите я вам объясню э, у меня есть свой канал у мирослава свой и когда мы выходим в прямой эфир мой канал с его соединяется и получается вот это вот соединение такое молекулярное вот поэтому вы видите, ну то есть вы видите что и мой канал типа вроде в эфире и его это просто типа издуша коллаборация вы поняли это совместно два канала все нормально никто ничего не не украл никаких конней некий канал все нормально Так, я сразу говорю, сегодня очень быстренько нет времени. у меня. Я уїжджаю, що Варшаву проведемо эфир подольше. Там будет время. Я поняла, поняла вашу шутку. Ну просто объясняю, потому что некоторые так же и думают. Про каналы. Все хорошо. Американський прапор дозволяється, російський баниться. Попереджаю одразу. Так мне не нравится, смотри, я спрашиваю про загрозу на Харькове, мне сразу падает три шестерки, Мирослав, я тебе покажу, смотри, три шестерки, Ладно. три шестерки и шестерка пиковая это касательно, это когда э, по замажем места, то есть это область, да, угу. учитывая, что они наступление планируют, вот с области наступления начаться должно, я тебе говорю, тут десятка пиковая, они не знают, когда начать. Десятка пиковая, это про непонятку. Покажите, пожалуйста, когда. Сейчас. Сейчас. Ну, смотри, э, опять восьмерка падает. Аж дверь хрустнула. Слышала только что? Как будто стукнули в нее. Восьмерка падает опять. Ну, я слышала только что. Mm -hmm. Это все летние акции. И мне не нравятся здесь три десяточки, которые выпали, с десяткой новой. То есть, довольно-таки успешная у них. Хорошо, вас спросим так, подожди. Если будет наступление на Харьковскую область, покажите, пожалуйста, так, насколько оно будет успешное именно для россиян. Десятка бубновая. Помните, я когда-то говорила, что значит десятка бубновая? Когда эта карта кроет, ну, это прям максимально успех. То есть можно больше не доставать. А как для нас наступление россиян пройдет? Покажите, пожалуйста, на Харьковскую область. Карты могут меняться. Но на сегодняшний день такое себе показывает. Не очень. Десятка крестовая. Тоже неплохо. Как бы ждем. Понимаю. Десятка червовая для нас, да? Мы ждем их. Мы в курсе как бы всего. Смотри, семерка падает. Спросила, с седьмого месяца начаться может. Это июнь. И растянуться, понял? То есть там падает сейчас вот семерка, спросила, с какого месяца? Седьмой. И растянется там дальше до восьмого месяца. Короче, лето у нас будет не очень. Я вам сразу говорю. Покажите, пожалуйста, сейчас лето для Украины мне. Лето в Украине. Лето 2025. Тус Пековы уже падал на апрель. Потом падала десятка мечей на по маю, когда мы сравнивали, что будет жестче, какой месяц. И тот и тот ужасный выпал. Покажите, пожалуйста, мне июнь. Давайте сравним с маем и с апрелем по обстрелам, по, наст... ну, по обстрелам давайте сначала сравним. Сейчас. Девятка пиковая, в этом месяце будет максимально много дронов, прям максимально. Може до 1000 дійсно, да, як писал? Девятка дев'ятка пікова – это вот в игральной колоде, я уже заметила, что дроны выпадают девятка пиковой. То есть баллистики ракеты десятками, понял? А баллистика еще и тузом пиковым, или ракеты, да, тузом пиковым, когда какие-то со смертями и так далее. Я просто сейчас стараюсь понял, ну, мне же надо по войне понимать, что колода игральная показывает, как где по Таро понятно. А вот по игральной колоде, вот я обращаю внимание, что когда сейчас дроны летят, Девятка пиковая часто падает. Сейчас, июль. А вот и десятка, сука, вот те ракеты, я только сказала. То есть и девятка, и десятка. Будут у нас миксы. Ну, смотри. Ну, Эээээ... эээ... и эээ в этом месяце, повторюсь, я еще раз вот прям выпало, как под шумок. Сейчас говорю про ракеты сначала, давай. Ну, смотри, туз не выпал, слава богам. Да, но выпала десятка пиковая и девятка пиковая. Тоже плохо. Вот э -э, обстрел ракетный. Касательно, и дроновая. Касательно сравнить прям апрель, май или июнь лучше, нет лучше. Оно все примерно одинаковое. То есть не увидела я природа. карты хорошая здесь. Одинокого Еще падает природа. семерка, смотри, сейчас эти семерка падает, а семерка это карта семьи, карта постоянства. То есть, мне так понимаю, что мне карты намекают на то, что будет дохера хера обстрелов, и будет это на постоянной основе происходить. Топ-то. Э, что... пойдут в больший наступ, больше бильшую Дело не в наступе, дело про обстрелы просто. Мы сейчас про наступ отдельно спросим. Э, сразу под шумок, пока не забыла, я уже об этом говорила. Э, господин Зеленский Падает в дороге. Есть большая опасность для него. Это, я так понимаю, июнь месяц, потому что карты сами здесь выпали из колоды. Я помнишь когда-то, вот кто помнит, когда-то я говорила: это было еще до лета, я говорила о том, что будет какая-то у Зеленского дорога. Помнишь? Мы это уже обсуждали с тобой. Такое было. Ты должен помнить. И я говорила о том, что будет какая-то опасность в дороге. Потому что семерка пикова вниз это карта грабар, я напоминаю. Вот, в дороге. Он не умрет. Но есть опасность. Это предсказание было до лета, не знаю, весной, в начале весны, кажется. Вот вы помните, люди помнят, он пишет, я помню, помню, говорили. Это было. Про поездку. То же самое здесь. В дороге. Его поездка. Шестерка крестовая мне показывает поездку по Украине. Если бы мне карты показали пиковую, бы шестерка, я бы сказала, он за границу поедет, для того, чтобы я понимала, о чем идет речь. Euh, карты мне показывают, что это Украина. Это поездка по Украине. По-украине. Он должен. Следующая поездка, которая у него будет, неважно куда это уже показывают третий Вчера на эфире выпало. Euh, у меня, когда я хотела предсказание на июнь, сделать, я не делаю заранее, но я прям хотела. Первое событие, которое выпало, для Зеленского опасность. Я сразу говорю. Есть опасность. В прошлый раз, когда нам предсказывали опасность, он поехал в Одессу, его там обстреляли. Я это помню. Я предсказала за юг, я это тоже помню все. Прекрасно. Поэтому, господа, кто меня смотрит, пожалуйста, передайте: что если есть поездка, вы должны поменять дату полностью или поменять, э, не знаю, не знаю, дорогу, дату, все что угодно. Меняйте поездку по Украине, которая планируется в ближайшее время. Вот, пожалуйста. Касательно. Э, похождений. Это было давно уже, начало сейчас фонить. Вот начало прямо сейчас показывать постоянно. Значит, это вот. Вот, в ближайшее время. Учитывая новости, что Путина обстреляли там где-то, да, когда он куда-то летел, это все полная байда. Но... Кого из них? Неважно, но сам факт, да, сразу про Зеленского начала падать. Пожалуйста, Чтобы здесь в квитне. Бачишь, пишут, что здесь в квитне я просто сказала. Короче, он выживет, все будет нормально. Но еще раз говорю, предупредите, пожалуйста, его. Это важно. Ну я на это СБУшники, я знаю, что все скажут, что нужно, пусть полностью поменяют дорогу или день поездки. С ним будет все хорошо. Касательно наступлений, покажите, пожалуйста. Давай, конечно, включил же дрель, Ну, естественно, ну. Ничего, ничего, ничего нормально. Покажите, пожалуйста, мне интересует июнь по наступлениям. Насколько, насколько максимально, говорю, все плохо будет. Слышь, насколько максимально все будет плохо? Кутыш, вот как плохо. можно такое сказать? В том. Насколько максимально все будет не очень? Ну, туз падает, но ну, максимальнее уже некуда. Дама пиковая. Ну, карта зла. Плохо. По наступлениям плохо. Я говорила, помнишь, смотри, смотри нам падала карта мира. Да. Я вышла и говорила, ребят, говорю, вот, обстрел. Ну, это глобальный обстрел. Карта мира. Это прям, ну, массово. Мы понимаем теперь, к чему карта мира. Это говорится о том, что много и каждый день. Туз, да я если спрашиваю, это прям объемное наступление. Вот прям много. Я сразу говорю. Что потом мне говорили, что их истерка пиковая, вот их дорога. Их дорога с я говорила, что, что пиковая шестерка это дальняя дорога, да? Я за границу еду завтра, это вот, вот мне показывают шестерку пиковую, я за границей. Они за границей находятся нашей Украины. Вот. Откуда, да, типа? <гум> ну вот тебе туз пиковый выпал, спасибо. Можно карту закрывать теперь. Плохая карта падает по наступлениям, по обстрелам. Короче, это будет сложно. Я сразу говорю, готовьтесь к тому, что будет сложно. Давай подивимося, ще одне місто, будемо завершувати. Давай. Писали люди, подивіться, будь ласка, бровари, Київщина, чи ти бачиш загрози? Бо, кажуть, через них все летить. Звісно, бачу, тому що тут все летить, то я хотіла сказати: да. Да, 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 так. І ці попередні дні ну, це було стрімнувато місцями. пікова, дрони одразу ти вот, ж показувати. А, а там ну, саме в броварах прильоти. Ну, смотри, дрони і десятка пікова з ракетами сміть опять. З броворов, все, реально летить, да. А чи будуть прильоти? а вот, от, от знаєш, вот так: от, ну, летить. Куда саме. Ну... Сейчас, подожди, броворови. Ну, точно, будешь розбиватися где-то. Ну, прямо... прям. Вокзал, в бровара? Ой. Мне здається, так. Ну, ты можешь на про автовокзал, да? Не знаю, вокзал в броварах показывай. Ну, автовокзал точно есть. Ну, тобто, по е, такому сполучнюю, да, там в этом читании. Нет, по вокзал не, пишут, что есть. А ну посади, ЖД вокзал есть у вас. Броварах. Є, е, да, пишу залізничник. Да. Короче, ЖД вокзал тогда смотри, я не знала, что там вокзал есть. Для меня новость, ладно. Электричка ходит. Mm -hmm. Да. ЖД вокзал в Раварах потом мне показывает какой-то, как знаешь... Mm -hmm. Короче, какое-то место, прям дома стоят. Вот я не знаю, извините, я, конечно, скажу, как есть, да, то, что я вижу. Прям я знаю, что в Броварах есть красивые места, но там прям зашарпанное, зашарпанное такое, вот зашарпанный такой район и высотки стоят. Такой как длинная высотка стоит. И прямо через дорогу находится заход, находится заправка. Прям через дорогу, вот дом, вот заправка через дорогу. И больница прям возле заправки вот так вот находится. Я думаю, что это не центр, а где-то прямо на окраине Броваров. На въезде типа в Киев чи на выезде? Э, нет, немножко дальше от въезда в Киев, наоборот, с другой стороны. Замечко. Я не знаю, как это описать. Вот прям вижу заправку и вижу, что от заправки прям больница и скорая стоит. Я не знаю, что это. Через дорогу дома. Жилые. И зашарпаны, зашарпаны. За Такое чувство, будто, ну, я не знаю. Ну, какая-то короче, багато это не, да, это не, это не, Не новобудова. Не нове, да, да-да, дома, це прям старе-старе. Так і є. Все народ. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Не ігноруйте тривоги. Ви були на каналі Морослав Солонар. З нами сьогодні була головна відьма країни Марія Тиха. Долучаємося Маші, до сосмореч на ютуб канал. Підписуйтесь і до мене також.